Oh, тяжело, что говорить после таких игр, Сейчас честно, очень обидное поражение. Эта игра была, можно сказать, на одно владение, на одну атаку или одну защиту. Была настоящая борьба, но борьба в плане спортивном. Боролись две команды. Я думаю, очень хорошая игра получилась для зрителя, которые в зале были или которые смотрели по интернету или трансляцию. Было очень интересное напряжение, всю игру, равный счет, лидер постоянно менялся. По самой игре тяжело что говорить. Вот равная игра, одинаковый подбор, одинаковый процент. Чуть-чуть больше штрафных бросили Днебр ну, на 7 штрафных больше. Мелочак, сказал, вся наша игра сложилась. Спасибо. Спасибо. Поздравляю Днебр. Это баскетбол. Хочу сказать ребятам спасибо, настроились на игру, бились, сражались до последней момента. В принципе все. Спасибо.